Кидание. Спартак выиграет, хвилина 30 до кінця другого периода. 2-2, слай-слай. успокоилась хорошо игра, эмоции утихли. Ну, они так бурлят, но по крайней мере, и так не видно уже, как было в первом периоде. Ну, вернулся. Ван Минес, хвилина, хвилина залишається в другому періоді. <laughs> Бачим, бачив, Валера, зацепились. Лінії, да, выглядывало. <laughs> Шатохін, Влад, Сергій. Да, но все идет в третий период на овертайм. Не знаю, хватит ли у нас время сегодня доиграть. Но если затянется, придется мне. Где-то ночь пересижили, что ли. туда сюда летать. 15 секунд. Невероятно. Вапули среди. 10 секунд. 6, 5. Нет, все. 2. Надо бросать Володя. Нет, уже сирена. Ну, бросил. Бросил, но сирена и даже после чуть мимо. И 2-2, Перерва, третий период по переду Випочинова. Вау. Много всего происходит. Прям невероятно. Невероятно. Леонид, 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 камера заработала. Хорошо, что вы здесь. Ваше мнение по игре, что скажете? Преимущество какой-то команды есть или нет? В принципе, игра равна. Спартак сейчас где-то концовочку поджимает потихоньку, нет? Или это? Поджимает, так... но в начале периода они. Ну, Арсенал настроен. Их арсенал настроен жестко вы видите как получилось Сторожок Олег теперь уже играет и то есть он был по молодец, гражданке молодец да то есть и всегда нужен игрок вы видите как двух удалили получается Р рева и наконечный их двух нет в Спартаке. видите